Привет! Я наконец-то вернулась на свой канал спустя 3 месяца. Я бы вам хотела сейчас рассказать о моих видео и о том, почему я не была столько много времени. И вообще, кому я вру? Мне вообще было лень это все делать. Первое это в том, что учеба, естественно, у многих такая проблема. И у меня очень, оказывается, очень много кружков. Прям вообще много, где-то 12. Я не знаю, зачем мне столько кружков, ну ладно. И да, после этого видео я начну делать те обещанные видео, которые я вам давно как бы обещала. Теперь в эту всю неделю у меня будут выходить очень много видео, потому что после этой недели у меня их не будет так уж и много, только по выходным, потому что учеба и мои кружки, а я не успеваю все так за раз это все делать. И причем у меня уже начались каникулы, у кого также, то поздравляю вас с каникулами, а у кого потом будут, ну заранее, ой, позднее поздравлю. И да, как раз у меня был конкурс на 10 тысяч вакоинс. Победила Старби, потому что мне у нее больше всех понравились комментарии, и они были у нее более нормальными. И да, кто расстроился, не расстраивайся. У нас новый конкурс на 20 тысяч вакоинс. Скоро уже будут результаты. Но этот конкурс я объявлю позднее. А пока что, думаю, я вам все причины свои рассказала, почему меня так долго не было. И да, и хочу вам сказать всем пока. Спасибо, что посмотрели это видео до конца. Ну а дальше томить не буду. Всем пока.